вернемся, друг, На поиски удачи выходит не потух, В крови огонь бродячий подымем паруса, Чтоб сотни голодранцев на палубе плясать, Летучего голландца пусть дьяволу в наем, Мы душу одолжили, но если не помрем, Так значит будем живы. Вот забава, так вот забава, и весело, и кроваво все и смешалось смерть и слава. Ну, держись! Так давай, брат, веселиться, жила кровь, а не водиться, Нам с тобой еще сгодится эта жизнь, наша жизнь. Такими композиціями розважали шансоністи гостей виставки всеукраїнського конкурсу карикатур, що днями відкрилася у Києві у ТРЦ більшовик. Та далеко не для забави була обрана засновником і організатором конкурсу Асоціацією карикатуристів України цьогорічна тема: дискримінація та толерантність в Україні. Ця тема болісно актуальна для кожного українця. Суспільство, в якому нема толерантності, а є дискримінація, немає майбутнього. Переконаний Казахстан. Казанчев, голова правления Ассоциации карикатуристов. Если э, толерантность отсутствует, однозна, как это, однозначно будет э, увеличиваться дискриминация любыми способами, коррупция, э, э, все тут, все, тут все вместе, судебная система, все. Это в разгон идет, э, в данном случае государство. Какое государство, если тут дискриминирование полное? Но такие страны есть. Мы что, хотим э, э, опуститься до, э, до африканского, до, до какого-то колумбийского вот этого империализма? Э, нет, конечно, мы не хотим. У нас внутри этого нет. Откуда оно у нас взялось? 20 лет, 25 лет не было этого у нас. Вот такой жестокости. Сейчас я говорю же: только поднеси спичку, только скажи, уже подготовили. Кто подготовил? Для чего? Вот это, это могила. Все, нас. Мы, мы нас толкают в могилу. А, об этом конкурс. Понимаете, я живу в 20 километрах, 20-25 километрах к востоку. Попасная. Это зона разделения украинских войск ДНР. И примерно 30 с лишним километров это горловка. Поэтому я ощущаю это, можно сказать, на своей шкуре отсутствие толерантности в нашем обществе. Вот. Когда одна часть населения начинает давить на другую и диктовать то ли идеологические какие-то свои установки, то ли политические, то ли гендерные, то ли религиозные, в общем, любые. Вот. Рано или поздно это все накапливается и выливается в социальный взрыв. А в результате мы теряем территории, в результате мы теряем людей, вот. разруха, неустойчивость в мире, в нашем мире. Вот. И поэтому я считаю, это одной из наиболее важных тем. Ни в коем случае мы не сможем добиться единства нации и процветания Украины как государства, если мы будем каждый стоять на своем, ни в чем друг другу не уступать. Вот. Поэтому просто как гражданин я так считаю. Но как карикатурист меня очень раздражает, когда ветви власти, которые просто обязаны наводить порядок в стране и добиваться мира и порядка, вот, вместо реальных действий начинают э -э, имитировать эту деятельность. Вот. Поэтому мне это очень больно, неприятно. Вот. Когда я видел, какая была страна и какая она сейчас становится, вот, поэтому я не могу не реагировать. Вообще эта тема очень сложная. Она сложная была и на международном конкурсе. Где-то про толерантность было года два или три назад в Норвегии. И там я видел, что слабовато международный конкурс, а у нас не хуже того международного. Но у нас, понимаете, вот я вижу тот конкурс и наш у нас вот есть внутри какое-то вот какое-то тепло. Вот мы рисуем про это, а тепло внутри есть. Вот наш юмор он он где-то очень внутри, как бы это сказать, цензуирирован, да, вот как-то через вот это вот какое-то внутри такое кипящее тепло. Конкурс на тему дискриминация и толерантность очень интересный, потому что он очень актуален не только для нашей страны, а вообще в мире. Дело в том, что нетерпимость и... Мы сейчас это все видим в мире, происходит это, все эти конфликты, которые возникают, это источник вот этой вот нетерпимости одних людей к другим, одних там, религиозных конфессий к другим, ну и вот все такое. Поэтому как бы, работы для корректористов в этом много. Другой вопрос, Дает ли это какой-то эффект? Самый проэффект – вплив карикатуры на сведомость людей, а також те, каким бачится карикатуристам майбутня нашей страны, его говорили мы с ними. Наверное, все-таки художники рисуют, чтобы мир был как-то лучше, добрее, веселее. Но, вероятно, это и есть главная цель карикатуры. Поэтому, в общем-то, главное – это надежда и оптимизм. Иначе зачем тогда вообще жить? Ну, будем надеяться на лучшее. Надежда должна оставаться всегда. И как бы, ну у нас выхода нет, нам, должно, нам нужно быть толерантными, иначе мир исчезнет. Войны, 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 и что? Катаклизм, все, конец света. Нельзя такого допустить. О, если мы придем к толерантности, то я считаю, что все у нас получится, все у нас будет хорошо. Главное быть честным каждому на своем месте. Вот. Руководству страны перед своим народом, быть честными, никаких манипуляций не производить. Вот. Ну, естественно, если каждый из нас тоже будет на своем месте, начинать с себя. эту толерантность, э строительство этого государства, почувствовать, что государство необходимо, а не значит, что все вокруг колхозное, и все вокруг мое, и мы можем все растаскивать, разворовывать. Вот. То я думаю, что мы станем достойным государством, которое будет уважать наши соседи. Не то, что мы сейчас, ну этот образ пилить гири это когда э, этот труд э, не увенчивается какими-то результатами. Ну а когда есть победы. Призыв в конкурсах это вдохновляет и это, скажем, э, окрыляет художников и ведет их к каким-то новым э, свершениям, победам творческим. Ну, вот так вот. Ну а с другой стороны, и даже и поражение тоже в них есть какая-то соль. То есть, ну давайте же пилить гири, чтобы рано или поздно пришел, пришел победный час. Победный мир. Гоняем мы за счастье лучиком, мерцающим вдали. Удачу ищем мы в безумном этом мире Но на прощание прогудев Из нас уходят корабли Нам оставляя лишь распиленные гири Мы пилим гири, мы пилим гири Надежда вечная в сердцах у нас живет Мы пилим гири, мы пилим гири И в этот раз нам точно повезет Пусть вновь удача упорхнула Нам не слезы лить Пусть козырей в колоде выпало так мало Смахнувши под солба, как прежде Будем гирем и пилить Начнем сначала, друг, начнем сначала Мы пилим гири, мы пилим гири Надежда вечная в сердцах у нас живет мы пилим гири, мы пилим гири, И в этот раз нам точно повезет. Среди житейских неурядиц вновь придет победный час. Мы это знаем, как дважды два четыре. Ну а пока, а что пока? Ну а пока в который раз мы пилим гири, мы пилим гири, мы пилим гири, мы пилим. Гири, мы пилим Надежда вечная в сердцах у нас живет. Мы пилим гири, мы пилим гири. И в этот раз нам точно повезет.